Ви бачили нещодавно, що в нас були литовські гості, так? Вони тоді виступали, говорили, звернення робили. Тепер вони прислали нам свою красуню талановиту, яка ще й проспіває. Тому давайте підтримаємо. Скайдра, янчайте! Вітайте! О! Скан... Скайдра янчайте, вітайте! О! Да, но да, я но ты меня все не Лава Свакерас, я прилетела вчера к вам. Вчера пришла. Вас так много, тех, которые хотят быть в мире. В свободе. И я хочу сказать, что вы такая большая семья, что во всей Украине могло быть 15 моих стран. Представляете, какая вы большая семья, сколько у вас сестров и братьев. И я предлагаю вам со всего сердца чтобы вы нашли путь с миром и согласием. Когда я тут, у меня сразу начинает вспоминание прийти с моего январного происшествия в Вильнюсе. Я не хочу, чтобы у вас так было. Это 21 век. Давайте найдите какой-то мирный и хороший разговор и согласитесь друг с другом. Это очень трудно, даже с детского сада нам самое трудное, что происходит, то договориться. И я буду кричать теперь во имя любви к вам, к каждому ближнему. И во имя любви моей стране Литве и во имя любви Украине. Мы как маленький слезенок, соча Бога. Ашаровоки, лету бокату веки, не кота весня прошел, ты кня появилась домаша. Lietuva, ką tu veikiai? Ukraina, ką tu veikiai? Aš raidėjau. договориться все между собой. Дякую